Мои самые любимые блески для губ. Первое Lip Perfector от Clarins. Он очень классный, а запах у него просто божественный, как по мне. В нем мне нравится все: оттенок, нанесение, стойкость, все просто супер. Второй продукт — это блеск от NYX. Он тоже супер красивый, очень похож на Clarins. Это уже мой второй, круто смотрится как с помадой, так и без. Далее блеск от Kika. Придает губам объем, а также у него есть эффект плампинга. Для меня он даже похож на Dior. Очень его люблю и часто использую поверх помады. Теперь, наверное, самый бюджетный продукт — это вот такое масло от Vivienne Sabo. Я его покупаю уже, наверное, в миллионный раз. Он действительно визуально увеличивает губы и совсем не липкий. Далее я даже затонировала губы, чтобы показать вам эффект этого масла от Clarins. У него потрясающий аромат, это то, за что я очень люблю Clarins. А еще он дает реально стойкий и яркий оттенок, который остается на губах потом еще несколько часов. Я настоящий фанат продуктов для губ, особенно блеска. Все оттенки и названия вы найдете в описании. Пишите, пробовали ли вы что-то.